BMW F20 не заводится на холодный. Вот потоковые данные. На данный момент машина со вчерашнего дня не заводилась. Температуру показывает 93 градуса. Температура масла тоже 81 градус. Вот и проблема, почему она не заводится. А должна быть температура вот окружающей среды 7,5. Машина стоит на улице, не заводилась со вчерашнего дня, никто ничего не трогал. Вот такая проблемка. Вот так вот все это пришлось снимать, чтобы добраться до датчика температуры. Его все равно пришлось снимать на ощупь, потому что не видно ничего. Я посмотрю, может, с телефоном не получится его увидеть. Значит, сняли разъем, температура стала в средней 42 градуса. Вот он, наш разъем. Датчика температуры. Сейчас мы взяли другой бэушный. Сейчас проверим, как она у нас измерится. Так. О, показания пошли вниз. Вместе с маслом. Ну вот, температура показывает 24 градуса. Все равно не точные показания. У нас тут внутри 15-20 градусов максимум. Из-за этого наша машина на холодную очень трудно заводилась. Ее колбасило. И пока она не нагреется, значит, ничего хорошего. На ощупь придется менять. Вот такая у нас проблема. Еще одна проблема была у нас. Вот этот вакуумный шланг не был одет на ресивер. Одна сторона была одета, а вторая нет. Машина не ехала. Вот она тут завалялась. Вот там вот я сейчас вытащил. Не знаю до этого, что с ним делали, с этой машиной. Короче, вот так. Проблема найдена. Датчик температуры пришел в норму. Сейчас все соберем. Думаю, все с машиной будет хорошо. Всем спасибо за просмотры. До свидания.